хочу поделиться со своими соображениями некоторыми. Когда я познакомился с отчетом нашего отдела, обратил внимание на то, что за последний год такой, э, можно сказать, взрыв публика. Да, общее количество около 50, причем несколько работ причем, э, печати, уже принятых печати должны выйти в начале следующего года. Сегодня, когда я послушал отчеты других отделов, ситуация, в общем, похожая. Тоже достаточно большое количество публикаций в каждом из отчетов сегодня отделах. Причем публикации, конечно, многие за границей, наши вестники на английском языке. Что может за этим в чем причина, как мне кажется? Ну, естественно, срабатывают э, наши, с одной стороны, э, наши старые научные связи с коллегами за рубежом, э, новые научные связи, которые устанавливают наши молодые энергичные сотрудники во всех отделах, которые отчитывались. Это, с одной стороны. С другой стороны, как в нашем отделе в частности, э, э, Сработало то, что мы за те годы, которые, десятилетия, которые специально уделяли этому большое внимание, мы собрали огромную коллекцию, одну из самых больших в Европе, гельминтов, особенно гельминтов птиц. Ну, вы видели в отчете Музея отдела фондовых коллекций, лаборатории фондовых коллекций, это достаточно большое количество видов. У нас есть не только с территории Украины, но и с э, многих других стран Европы, и не только Европы. Э, с другой стороны, э, вы знаете, что чем хуже условия, возникают стрессовые ситуации, в стрессовых ситуациях э, э, проходит мобилизация защитных сил организма, так сказать. И человек выдает максимум на то, на что он способен. Это говорит о том, что потенциал наш действительно очень велик во всех наших делах. И это дает нам возможность в этих трудных ситуациях существовать и выдавать. Значит, большую продукцию печатную. Конечно, трудно сказать стресс. Стрессовое состояние не может продолжаться бесконечно, как будет дальше. Но я думаю, что еще в ближайшие годы мы благополучно в этой ситуации будем существовать и производить продукцию печатную. А наше основное это самое задача это именно печатная продукция, которая дает какие-то э, на, наши данные поступают таким образом в, в научный оборот э, во всем мире, потому что об этом свидетельствует цитирование наших работ э, далеко за пределами Украины или бывшего Советского Союза. Так что я с некоторым оптимизмом смотрю на ситуацию и думаю, что отчаиваться нам рано. Спасибо. Спасибо. Без вопросов работа делается, хорошая работа, как всегда, на высоком уровне, и статьи прекрасные, и все хорошо. Единственное, что я так вот так, как-то всегда все познается в сравнении. Сравнивать, так, так вот, один, еще второй, третий. Там. И чем вот так нет показалось, слишком порой были многословные докладчики. Знаете, это определенный тоже признак. С одной стороны, люди уже хорошо говорят, много говорят, любят говорить. Но с другой стороны, это иногда бывает, когда не очень-то иногда надо поговорить, чтобы не показывать реально, что есть. То есть, ну, это так, чисто мое впечатление очень долгий период, там, не по 15 минут, а по 15 минут, только а прочитал а надо иначе, за 13 минут. — За 13. — Я, так Кстати, за за меньше всего вопросов которые Хотя прекрасно было, о мы можем сказать. Значит, единственное, я позволю себе некоторые моменты, связанные с обсуждением научных проблем, которые, так или иначе, возникают в связи с отчетной сессией. Ну, первое, я хочу сказать, что меня очень заинтересовало это по энтомологии бабочкам ситуация. Я вообще считаю, что, наверное, это не только связано с бабочками, реально действительно на этим вот это происходит. Я как недавно читаю, так сказать, ну, масс-медиа, такую вещь, которую мне как-то но с стыдно, что я этого не знаю. Оказывается, фонд дикой природы официально опубликовал на своем сайте эту информацию, что с 70-го года численность популяции всех животного мира сократилась на 60%. А водных, те, которые в водных системах, на 80%. То есть мы имеем 40% численности животного мира за 50 лет и 20% личных систем. И, конечно же, когда смотришь диссертации, особенно по энтомологии, когда там 100 видов человек не описывает, приводит в своих списках, говорит, что 20 я новых нашел, а 40 я там не нашел. Я всегда мне казалось, что это связано с динамикой фауны, а не со степенью изученности. Ну, по-видимому, так же оно и есть. Второй момент, который я хотел бы обсудить, это связано э, с вопросом молекулярной систематики, с новыми видами и этими вещами. Я хочу сказать, что... Как бы это сказать? Ну вот я достаточно критично высказывался по поводу того, что там генетическая дифференциация равна нулю или чуть больше нуля генетическая дистанция, поскольку у позвоночных животных обычно генетические дистанция там 0,8, 0,10, 0,12 в зависимости, то есть раз в 10 больше, чем эти вот. Но я хочу сказать, что это не я такой нехороший, это вы такие нехорошие. Вы занимаетесь этими исследованиями. Вы приводите эти материалы, которые показывают степень генетической дифференциации ваших таксонов. И мы будем дальше эти исследования, и вы будете проводить. Потому что ни один грант сейчас не идет без секвенирования, без генетических дистанции, без генетического. Просто вопрос о том, что надо как-то вовремя, как, вовремя предвидеть это не предать, вовремя предвидеть тенденции, может как-то менять подходы э, новейшим достижениям в области систематики беспозвоночной. Э, не к тому, чтобы там достижения, как мы подписывали огромное количество видов. Вот там, наверное, другие надо подходы, но биология там должна быть другая. Но это мое мнение. Еще раз я подчеркиваю, что это не это вы, это объективная реальность. Я вспоминаю в одном случае, когда я делал доклад своей докторской, которая, кстати, называлась «Систематика мышей Северной Евразии и сравнительная молекулярная эволюция». Работа была в 1998 году защищена, и когда я тут представлял ее, и многие очень критически возникали в отношении к этой работе. Я помню, Игорь Андреевич сказал, что вы знаете, нравится нам, не нравится, но жизнь такова, что объективные события идут. И мы можем остаться на То так життя пройде мимо нас. Так і здесь. Це об'єктивний момент. Ізенетична дифференціація в мене нулю. Ви нічого з цим не можете зробити. І тут надо, звісно, приймати рішення. Спасибо. Дякую вам. Те, що ми побачили, воно досить ясно відповідає і об'єктивній картині, яку ми маємо на сьогоднішній день в інституті. І кожен з відділів, який сьогодні звітувався, дав. Максимум того, що він міг дати. У когось це був початок, у когось це було завершення е звітного періоду, тому були і різні результати. У когось е був такий певний лаг е попередніх періодів публікації, у когось завершувалися е гранти за кордоном, хтось мав звітуватися. Тому ми побачили досить таку типу, строкату, мозаїчну картину. І за якістю публікацій, і за кількістю публікацій, і за сенсом, бо ж більшість відділів, практично всі відділи, які сьогодні звітувалися, це були відділи систематичної та фауністичної спрямованості. Те, що ми побачили, ми досі працюємо на колосальному, колосальному е колекційному матеріалі, який. Зусереджений в інституті, і ми отримуємо доступ до матеріалів, колекційних матеріалів за допомогою. За рахунок цього ми існуємо, ми не маємо серйозних коштів для того, щоб навіть фандрайзинг в певних випадках не допомагає в плані серйозних коштів для того, щоб долучати цікаві матеріали з цікавими підходами для цих матеріалів, щоб брати. Одразу свіжі матеріали для секвенувань, працювати так, як сьогодні працюють у всьому світі, починаючи з секвенувань, закінчуючи морфологією, а не навпаки, як працюємо. Але поки що ми маємо певний, певний запас міцності для того, щоб працювати. Я думаю, що звіти, які сьогодні прозвучали, вони заслуговують на те, щоб бути схваленими. Вони всі мають позитивний баланс. Тому це моя думка. А все інше, все інше. Ну, Поживемо, побачимо, як воно буде складатися. далі. Але треба працювати Дякую. Дякую